У этого iPhone 15 Pro Max не работает основная камера. Чтобы ее достать, откручиваю и вскрываю аппарат. Извлекаю старую камеру и ставлю новую. Вроде работает, но ошибка точно будет мозолить глаза. Чтобы ее убрать, нужно полностью разобрать новую камеру и припаять шлейф-обманку, в которую я запишу родной серийный номер. Все готово, все по заводу. А с тебя лайк.